сейчас я вам покажу. Так как сейчас 3 часа ночи, буду говорить тихо. И сейчас я вам покажу пару чит-кодов или просто кодов. Короче, как вам удобно. Первый код у нас будет на сумку. Сейчас я вам ее покажу. Так, сначала моя мощная мобила. Так, смотрите. Чтобы получить сумку, надо тыкнуть на своего персонажа 3 раза. Вот, и вылазит такое вот меню. Так, надо зайти в инвентарь. Я в английском не шарю, поправите в комментариях. Аксессуарис, не знаю, короче. И вот появляются вот это маски. Можно маски менять. Вот это вот я оставлю, потому мы больше не похожи. А вот это вот вторая, это сумка. Вот, смотрите. Красивая, прям как я. Так, выходим из меню и вот смотрим. Вот это вот сумочка. Ну, это я, это мое лицо каждое утро. Вот сумка. Вот всякое это. Ну, короче, понятно. Вот можно побегать, типа, офнуться. Я вам покажу код. Для начала я покажу, как прислать машину. Для тех, кто не знает. Для этого есть команда Самон. Насрать. Симон. Там Супру, все такое. Вот, а чтобы с телефона надо зайти в контакты механик и выбрать любую из 5 машин. Мы возьмем Pride, потому что я хочу вам показать еще одну вещь. Так, у меня подлагивает, но это все из-за съемки. Так, берем любое оружие, возьмем УЗИ, идем к машине и хочу вам показать одну вещь. Это машина для бандитов. Вот вам пруф. Хотя что, зачем я это делаю? Так, смотрите, это 3-й уже лайфхак, 2-й пропустим. Так, 3-й. Надо несколько раз тыкнуть на машину. Сейчас. Вот, опять вылазит менюшка. И заходим в акцент. Нет, извините. Это у нас всякие эти позы, всякие такое. Мы заходим в персонал Vanish. Тут можно там регулировать все такое. Vanish статус. Вот открывание дверей. Так, допустим. Откроем багажник. Вот. И здесь вот эта вот штука. Я правда не знаю, что это, но у нас закрываем. И также выходим из менюшки. Ну, допустим. Вот. Сейчас вам покажу уже чит-код на сирену. Чтобы типа была такая полицейская машина. Так, включаем первое лицо. Так, получше. Так вот. Заходим в чат. И пишем. Сначала тильт. Пишем сирен. И все. И вот, смотрите. У нас появилась полицейская штука. Вот это вот. Вот эти вот полицейские надписи. И вот тут вот у нас появилась вот эта вот мигалка. Так, давайте сядем в автомобиль. Садимся в мою автомобилю. И вот смотрите. Чтобы завести мигалку... О, мощная соска. Так, чтобы завести мигалку, надо нажать на фары 3 раза. Стоп, нет, не на фары, а на гудок. 3 раза, и у нас включается сирена. Чтобы выключить то же самое. Вот. Ну что, друзья, это был первый ролик по Sunrise Crimes. То есть вас. И, возможно, будут еще. Извините, если что будет качество видео говно, монтаж будет говно прям как я. Потому что при записи с экрана у меня получается говно. В принципе, как и я. Если монтаж будет говно, то извините. Обязательно подписывайтесь на канал. Всем пока.